Константин, первый Б, доп. Доп, школа номер 11, салют. Скорей одеться, скорей позвать ребят. В честь праздника Победы орудия палят. Вокруг все было тихо, и вдруг салют. Ракеты в небе вспыхнули и там, и тут, над площадью, над крышами, над праздничной Москвой. Завиваются все выше огней фонтан живой. На улицу все радостно бегут, кричат «Ура!», любуются на праздничный салют.